Подарки для настоящих взрослых. Получить на 8 марта последний iPhone или кольцо – это, конечно, круто, но вот она настоящая роскошь. Первое – это тяжелое одеяло. Знаете, килограмм так 9, чтобы пока заправляешь постельное белье, можно было подкачать и бицепс. Идет робот-пылесос, потому что я уже буквально заколебалась каждый день ходить собирать свои волосы на полу. Далее, это хороший набор чайной пары. Для меня каждое утро прям буквально ритуал выпить чашку кофе или чая, потому что без этого, мне кажется, мой день пойдет явно по одному месту. И далее у нас будет косметическая овечка, которая, мне кажется, может вместить буквально тонну косметики. И выглядит, кстати, это очень мило. Пишите в комментариях, что можно добавить в список для взрослых.